Нора Сыромятникова, Лев Ашанин. Волжская баллада. Третий год. У Натальи тяжелые сны. Третий год ей земля горяча. С той поры, как солдатской дорогой войны муж ушел, сапогами стуча. На 4-м году прибывает пакет. Почерк в нем незнаком и суров. Он отправлен в Саратовский лазарет. Ваш супруг Алексей Ковалев. Председатель дает подорожную ей. То надеждой, то горем полна, на другую солдатку, оставив детей, едет в город Саратов она. А Саратов велик. От дверей до дверей, как найти в нем родные следы? Много раненых братьев, отцов и мужей на покое у Волжской воды. Наконец, ее доктор ведет в тишине по тропинкам больничных ковров. И притихшая, слышит она, как во сне. Здесь лежит Алексей Ковалев. Неистраченной нежности женской полна, и калеку Наталья ждала. Но того, что увидела, даже она не понять, не узнать не смогла. Он хозяином был ее дум и тревог, запевалой лихим кузнецом. Он ли этот бедняга? Без рук и без ног, с перекошенным серым лицом. И не в силах сдержаться от горя пьяна, повалившись в кровать головой, в голос вдруг закричала, забыла она: «Где ты, Леша? Соколик ты мой!» Лишь в глазах у него 2 горячих луча. Что он скажет? Безрукий, немой. И сурово Наталья глядит на врача. Собирайте, он едет домой. Не узнать тебе друга былого, жена. Пусть как память живет он в дому. Вот, спаситель ваш, детям сказала она. Все втроем поклонитесь ему. Причитали соседки над женской судьбой. Горевал ее горем колхоз. Но как раньше Наталья вставала с зарей, и никто не видал ее слез. Чисто в горнице, дышат в печи пироги. Только друг, словно годы назад, за окном раздаются мужские шаги. Сапоги по ступенькам стучат. И Наталья глядит со скамейки без слов, как, склонившись в дверях головой, входит в горницу муж Алексей Ковалев с перевязанной правой рукой. «Не ждала?» — говорит, улыбаясь жене, и, взглянув по-хозяйски кругом, замечает чужие глаза в тишине и другого на месте своем. А жена перед ним ни мертва, ни жива. Но как был он в дорожной пыли, все поняв и не в силах придумать слова, поклонился жене до земли. За великую душу подруги не мстят и не мучают верной жены. А с войны воротился не просто солдат, не с простой воротился войны. Если будешь на Волге, припомни рассказ, невзначай загляни в этот дом, где напротив хозяйки в обеденный час
Два солдата сидят за столом.